Описывая в своем романе Чернобыльскую ядерную катастрофу, я дал причине аварии такое определение. В конструкции Ленинградской атомной электростанции имени Ленина и Чернобыльской атомной электростанции имени Ленина была заложена низкая стоимость человеческой жизни. Я привожу старую кинопленку, в которой запечатлена мистерия в честь сатаны. Эту мистерию провели родные отцы Чернобыльской и Ленинградской АЭС. А сейчас на нашей арене появился не нуждающийся в представлении директор института, президент Академии наук СССР Анатолий Петрович Александров, вице-президент Академии наук СССР Евгений Павлович Велихов, первый заместитель директора института Валерий Алексеевич Легасов, заместитель директора, главный инженер института Евгений Олегович Адамов, заместитель директора института академик Исаак Константинович Кикоев, заместитель директора института, член-корреспондент Лев Петрович Яхтистов. Идет нечистое пиво. Они сажают чертово семя в хорошо удобренную почву. А вот он, главный верник. Ура! Ура! Он вполне заслуживает почетного звания члена Бритпочты. Ура! А не маловато ли у него грехов? За него грехов на всех хватит. В таком случае он должен быть отмечен знаком сатаны. Ведьмы, окажите ему почтение. После проведения этой мистерии сатана не заставил себя долго ждать. Чернобыльская АЭС имени Ленина взорвана. Ленинградская АЭС имени Ленина следующая на очереди.